Всем большой привет! Сегодня мы будем делать лагман. И для этого нам понадобится мука, здесь 1 килограмм, и вода с солью. Я всегда это все делаю на тестомешалке, потому что она у меня есть. Вот. Но у кого нету тестомешалки, ничего страшного, можно точно так же замесить на руках тесто. Вот. Ну и начнем. Я уже подготовила воду с солью. Но знаете, некоторые еще добавляют яйца, но я яйца не добавляю, я замешиваю тесто только на воде и муке. Вот такое тесто получается. Оно не сильно мягкое, не сильно твердое. Когда вы будете месить на руках, оно должно быть примерно вот таким вот. Теперь мы будем месить его руками. У меня здесь получилось еще немного больше килограмма, потому что у меня еще одна была открытая пачка муки. Там оставалось немного, и я думаю, что ее израсходовать еще доложили немного. Вот. Оставляем тесто на минут 15-20, и потом будем его уже резать. Наше тесто настоялось. И теперь мы его немного раскатаем. Можно руками, можно скалкой, но я это делаю руками. И потом уже будем резать. Потом по одной берем и вот так вот немного их как бы вытягиваем, чтобы они стали длиннее. Ну все, наше тесто готово. Немного смажем. Потом прикрываем его пакетиком.
Вот это нужно будет делать обязательно, чтобы оно у нас не выветрилось, чтобы оно у нас не постарело. Хорошо. Вот так вот. Ну и все, теперь она должна поставить минут 20. И после этого уже будем закатывать кругляшками на тарелочку. Наше тесто уже готово. Теперь будем его раскатывать в какую-то большую тарелку. Здесь Брашка рядом сидит, мультики смотрит. И вот так вот начинаем двумя руками его раскатывать, раскручивать. Не знаю, как правильно сказать. Вам было видно. Так поставлю. Теперь берем и вот так вот закручиваем. Вот так. Сейчас обязательно смажем маслом. Я специально тяну потоньше, чтобы уже, когда мы будем брать с тарелки, мы могли один раз потянуть тесто и варить. То есть, если они будут толстыми, то придется по несколько раз тянуть. Я думаю, так удобнее, когда потоньше сделать, и там уже сразу с одного раза потом варить начнут. Намного меньше времени уходит. Третий слой пошел. Не забывайте смазывать маслом, потому что если вы забудете один раз смазать маслом, то тесто прилипнет. Потом будет проблематично его вытаскивать. Мы будем делать подлив, тесто убираем в холодильник. Теперь начинаем жарить подлив. Я здесь уже порезала мясо. Говядину порезала. Как вы заметили, здесь еще есть чеснок. Мясо я буду жарить вместе с чесноком. Из овощей скажу вам, что понадобится. Масло наше уже накололось. Теперь кладем мясо и прожариваем его.
немного соли. Черного перца. Красного перца, острого, по чуть-чуть. Ну и сладкого перца. После того, как наше мясо прожарилось вместе с луком, я добавила вот такой вот томат. Теперь томат у нас прожаривается вместе с мясом. Уже почти прожарился. После томата я добавляю картошку. Картошку я порезала вот такой вот соломкой. Не люблю, когда в подливе картошка крупная, особенно в лагмане. Добавляем картошку. Порезала соломкой и добавляем его в наш подал. Теперь режем нашу капусту. Все вот это зеленое убираем. Добавляем только такую твердую часть. Капусту и зеленый и красный перец я режу в основном кубиком. В конце добавляю один помидор. Вот так вот в серединке его прожариваю немного. И потом уже добавляю перец. К перцу я еще порезала немного чеснока. И я это добавляю все вместе. И еще немного к перчику я добавляю соевый соус. Вот такой вот красивый подлив. И теперь сюда добавляем немного воды. И еще чуть-чуть. Желательно много воды не добавлять, все-таки это лагман. И подлив нас, чтобы не был похож на суп, лучше добавить совсем немного воды. Ну как, я добавила где-то 1,5 пиалки. Ну, этого достаточно. Еще можно немного посолить. Он должен покипеть минут 10, и через 10 минут можно будет уже убирать. Наш подлив готов. Я вытащила наше тесто с холодильника. Теперь начинаем тянуть и варить. Я тяну так, левой рукой немного вытягиваю, как бы выравниваю, а правой вот так вот катаю. Но можно и двумя руками. Конечно, нужно стараться
Надо, чтобы тесто было равномерное. Так оно будет красивее. Но если с первого раза у вас не получится, ничего страшного. Со следующего раза должно будет получиться. Мы уже раскрутили наше тесто. Теперь берем так. Я вам медленно покажу. Вот взяли и бьем. Ставим. Предложим наше тесто в кипящую воду. Вода должна очень хорошо закипеть. Обязательно нужно хорошо помешать, чтобы тесто липло. И вариться оно будет совсем недолго. Минуты 2-3. Там тесто уже наверх все поднимется, и его можно будет вытаскивать. Если вы будете его сразу кушать, то лучше полоснуть холодной водой. Если вы оставите на попозже, то нужно будет обязательно его смазать маслом. Вот я смазала тесто маслом, так как мы будем его попозже кушать. Вот такое вот тесто у меня получилось. Я думаю, у вас должно получиться так же. Если там где-то у вас будут неровности или не такой будет он у вас супер равномерный, ничего страшного. Со временем можно набить руку и делать все лучше и лучше. Надеюсь, я объяснила доступно и вам понравится мое видео. Ставьте лайки и до скорых встреч. Пока-пока.